Сессии. Ну и узнаем же студенты, что уже 4-5 курс заканчивают скоро. Узнаем, что Высоцкий приезжает в Донец. Ну и за билетом в филармонии, дает, значит, концерт. Какой там там билет, значит, тот 10 рублей выше. В общем, туда попали только одни тузы. Туда yeah. в директора шахт пошли, первых секретаря, комары, комары, все это пошло туда. И туда билетом невозможно было достать. А потом на второй день узнаем, что оказывается в парке Щербакова на открытой площадке дает для простых ребят концерты. там уже билеты были по 5 рублей, 4 до 5 рублей. А вот эти билеты мы уже достали. И вот мы попали, значит. Вот что поразило первое, да, что э, раньше как концерты начинались, академично, выходил конферансье, объявлял там вот такого-то Значит, он спел песню, уходил, как и ранцы выходит, объявляет. Вы привыкли к таким стандартам. А тут сразу он вышел, объявил, выходит этот с гитарой с зоцки, да, и, и на вид он такой небольшой не человек, да, такой скромненький. Вот, вышел и сразу начинает петь комментарии. Сначала первую песню без комментариев. он первую песню спел э, лирически. Первое, первое отделение у него, когда он пошел на перекус, были только лирические песни, такие патриотические, лирические. Время 74-й год, Это еще время опасно. Цензура, четко одного да. да. лирические песенки, значит, поет и дает свои комментарии, маленькие, короткие. Эта песня была написана, тогда да, я вот вам такую, такую спою. Зал первое отделение сдержан. Ну, похлопают, так хлопают первый зал. Да, да. А вот второе отделение, потом он заканчивает, ну сколько, ну десяток, может, песен спел. Я смотрю, на время уже прошло 3, больше 40 50 минут, час уже почти поел. А спел он песен немного. Но вот это дело с публикой, вот он рассказывает, так внимательно все слушают, тишина в зале. Вот, и в открытая открыта площадочка. Вот. Потом второе отделение. Ну, я немножко пойду перекурю, водички пойду, тут ребята вам что-нибудь расскажут. Выходит конференции, начинает как будто там, там рассказывать. Минут 10-15. То есть бесперерывный концерт. Нет, там перерыва не было. Естественно, он говорит, пришел, перекурил, пришел на второе отделение, начинает. И вот он, я четко еще запомнил, что во втором отделении песни, которые ну, на грани вот идут, да? И вот первую песню он пел после отделения «Я не люблю». Вот эту песню. Он сразу сказал, что мне много задают вопросов, что вот что вы любите, Владимир что вы не любите, там, как вот вы то, то вас интересует, что Я вам сразу спою с чтобы вы не задавали мне вот этих вопросов. И он вот эту песню про это не любит. Я вот ее как раз хотел прочитать, но поскольку мы послушали, уже да. Вот. И потом идет диалог. Вот это вот. Он, он часто повторяет вот это вот. Но тогда я воспринимал это так, ну, остро Я не сидел, я не воевал. Ребята, я просто все воспринимаю. Вот, э, есть тема, которую мне хочется выразить в стихах. И я пишу стихами, потом вожу на музыку. И вот я вам говорю. Вот он начинает петь вот эти песни. Э, в то время я занимался альпинизмом. И когда он несколько песен спел про альпинистов, но еще, еще интересно, второе отделение, зал взрывался. Когда он пел песни вот эти вот, на грани вот которой. Вот одна из них таких, я прочитаю. Вот она здесь не звучала.